Существует легенда, что у каждого из нас на Земле есть вторая половинка. Но далеко не каждому из нас суждено ее найти. Очень трудно в нашем сложном, огромном мире отыскать человека, который будет любить и ценить, принимать недостатки, восхищаться достоинствами, который все правильно поймет и простит. Es gibt eine Sage darüber, dass jeder von uns auf Erden seine zweite Hälfte hat. Aber bei weitem findet sie nicht jeder finden. Вам посчастливилось, вы повстречали, полюбили друг друга. Теперь в вашей жизни нет отдельного «я» или «ты», а существует только одно неделимое «мы». Nicht einfach ist es in unserer großen, komplizierten Welt, einem Menschen zu begegnen, der dich liebt und schätzt, deine Mängel annimmt und Vorzüge bewundert, der dich immer versteht und dir verzeiht. Идти по дороге жизни рядом с любимым человеком – это большая удача. А радоваться каждому прожитому дню, каждой минуте, проведенной вместе – это великий дар. Diese beiden haben das Glück, einander zu begegnen und lieb zu gewinnen. Ab jetzt gibt es in ihrem Leben weder mich noch dich, sondern nur ein großes und unzertrennbares Boot. Забота и нежность, доброта и верность, уважение и взаимопонимание, умение уступать друг другу – вот спутники вашей дальнейшей семейной жизни. И если в вашей семье они всегда будут рядом, то через много-много лет вы скажете друг другу «Спасибо, что ты есть у меня». Den Lebensweg zusammen mit dem geliebten Menschen zu gehen, ist ein großes Glück. Und sich jeden vergangenen Tag, jede zusammen verbrachte Stunde zu freuen, ist ein großes Geschenk. Ну вот, пожалуй, настал самый важный торжественный обряд. В присутствии ваших родных и близких друзей, я обязана спросить вас, является ли ваше желание вступить в брак взаимным, свободным и добровольным? Согласны ли вы отдавать лучшие моменты своей жизни друг другу? Быть вместе всегда. В богатстве и бедности. В горе и счастье. Быть вместе каждую минуту. Fürsorge, Zärtlichkeit, Güte, Treue, gegenseitiges Verständnis, Fähigkeit, einander nachzugeben. Das sind die Begleiter eines glücklichen Familienlebens. Und wenn sie in ihrer Familie immer präsent sind, werden sie einander viele Jahre später sagen, danke, dass es dich gibt. Und jetzt kommt der aufregendste Moment. Wir folgen dem feierlichen Brauch und ich frage Sie in Gegenwart Ihrer Verwandten und Freunde, ist Ihre Entscheidung, die Ehe zu schließen, gegenseitig und freiwillig? Sind Sie damit einverstanden, alle besten Momente Ihres Lebens einander zu geben? In Krankheit und Gesundheit, in schlechten und guten Zeiten, ungeachtet aller Umstände zusammen zu sein. Прошу ответить вас, Ольга. Да. Стефан, прошу ответить вас. Да. Господа, аплодисменты! Ну и, конечно, знак вашего взаимного согласия. Я бы хотела, чтобы вы обратились друг к другу и принесли друг другу клятву вечной любви. Прошу вас, Ольга. Я буду говорить на двух языках, но начну на немецком. Lieber Stefan, ich bin stolz, deine Frau zu sein. Ich bin so glücklich, wenn du neben mir bist. Du bist mein bester Freund, mein Held, meine Zärtlichkeit, meine Kraft und meine Liebe. Ich verspreche dir deine Unterstützung, deine Freundin, deine dir Wärme und Liebe Frau zu sein. Und ich schwöre dir, dass mein Herz und meine Seele nur zu dir gehören. Теперь по-русски. Дорогой Штефан, я горда, что я твоя жена. Я очень счастлива, что ты рядом со мной. Ты мой герой, ты мой лучший друг.
Ты моя поддержка, ты моя любовь. И я обещаю тебе быть твоим вдохновением, твоей поддержкой, твоей подругой и твоей женой, которая дарит тебе тепло и любовь. И я клянусь тебе, что мое сердце и моя душа принадлежат тебе. Прошу вас. Nehme dich, Olga, zu meiner Frau. Ich will immer ehrlich zu dir sein, in Krankheit und Gesundheit, in guten und in schlechten Zeiten. Ich will dich lieben und ehren, solange ich lebe. Und zum Schluss möchte ich meinen Konfirmationsspruch, den meine Eltern vor 16 Jahren für mich ausgesucht haben, an dich richten. Weil du wertgeachtet bist in meinen Augen, musst du auch ehrlich sein und ich habe dich lieb. Oder wie er damals in meiner Kinderbibel stand, du bist wertvoll in meinen Augen und ich habe dich lieb. Друзья мои, для тех, кто знает только русский язык, с вашего позволения я переведу. Я беру тебя, Ольга, в жены, обещаю, что всегда буду честен с тобой, в радости и в горе, в болезни и здравии. Буду любить и почитать тебя всю свою жизнь. И в заключение я хотела бы обратиться к тебе словами из Библии, книги пророка Исаии, глава 43, стих 4, который мои родители подобрали мне на мое первое причастие 16 лет назад. «Так как ты, дорога, в очах моих, многоценна, и я возлюбила тебя». Или простыми словами, «Ты драгоценна в моих глазах, и я люблю тебя». Ну что ж, друзья, клятвы получены. И в знак вашего взаимного согласия и принесенных друг другу клятв я прошу вас поставить подписи в акте заключения вашего союза. Als Zeichen ihres gegenseitigen Einverständnisses bitte ich Sie, Ihre Unterschriften in die Eheschließungsakte zu setzen. Друзья мои, давайте аплодисменты поддержим этот волнительный момент. Прошу вас, Ольга. Ну что ж, господа, существует еще один символ, который вы будете с гордостью носить на своих безымянных пальцах. Символ, который будет вам напоминать о том, что теперь вы есть друг у друга на вполне законных основаниях. Символ вашей бесконечной и непрерывной любви друг к другу. Я хочу, чтобы вы обменялись кольцами. Jetzt als Zeichen ihrer Liebe und Treue bitte ich Sie, ihre Ringe zu tauschen. Das ist das Symbol ihrer jungen Familie. Das Symbol, das sie mit Stolz tragen werden. Das Symbol ihrer endlosen und permanenten Liebe zueinander. Mögen diese Ringe Sie daran erinnern, dass es immer einen Menschen gibt, der alles richtig versteht und richtig einschätzt. Stefan, прошу вас, наденьте кольцо своей супруге Ольге. Друзья, аплодисменты. Ольга, прошу вас, наденьте кольцо своему супругу. Итак, господа, один из самых важнейших моментов церемонии. Соблюдая законность данной процедуры, подтвержденной вашим взаимным согласием, я с удовольствием объявляю вас законными супругами. Господа, аплодисменты! So, meine Damen und Herren, einer der wichtigsten Momente unserer Zeremonie. Nach der Gesetzlichkeit dieser Prozedur, die durch ihr gegenseitiges Einverständnis bestätigt ist, erkläre ich Sie, Steffen und Olga, zu Eheleuten. Еще один зал по вашей коллекции. Ну а теперь то, чего мы все так долго ждали. Вы можете поздравить друг друга первым супружеским поцелуем!
Берегите свою любовь. Берегите вот эти самые мгновения безудержного счастья, которые сейчас наполняют ваши сердца. Держитесь за руки всегда, в любую погоду. Смотрите в небо, радуйтесь солнечным дням. Помните о своих родителях. Берегите их и будьте для них достойной опорой, а для своих друзей достойным примером. Das war übrigens der Ehekuss. Bewahren Sie Ihre Liebe, bewahren Sie den Augenblick dieses unaufhaltsamen Glücks, von dem heute Ihre Herzen und Seelen erfüllt sind. Halten Sie einander an der Hand, schauen Sie in den Himmel, freuen Sie sich über sonnige Tage, erziehen Sie Ihre Kinder, seien Sie ein würdiges Beispiel für Ihre Freunde, für Ihre Nächsten. Schonen Sie und vergessen Sie nicht Ihre Eltern, die immer neben Ihnen waren, sich jede Sekunde um Sie gekümmert haben und Sie vor Unglück beschützt haben. Друзья мои, прямо сейчас я понимаю, что вам очень хочется обнять, поцеловать нашу прекрасную пару. Мы объявляем церемонию вручения подарков, ваших объятий, поцелуев, добрых слов. И помните, что для вас предусмотрен фуршет, где вы сможете после того, как поздравите ребят, насладиться шампанским. Nach der vollzogenen Trauung wollen wir jetzt einen Sekt auf das Brautpaar trinken, Fotos machen und ein bisschen Zeit zum Gratulieren lassen. И, кстати, с этими ребятами можно сфотографироваться прямо здесь, в месте регистрации. Не упустите свою возможность оставить для себя приятные воспоминания на фотографии. Ну что, господа, я вас прошу, подходите, не стесняйтесь, поздравляйте! Да, желательно, конечно, по одному, в такой прекрасной очереди. Что бы хотелось сказать сегодня? Многие мне говорили, что я сегодня в результате такого события потерял сына, но на самом деле я приобрел дочь. Ich möchte noch zu diesem schönen Tag sagen, das Wetter. Bei uns zu Hause sagt man, wenn man bei einer Festlichkeit schlechtes Wetter hat, dann hat man die Katzen schlecht gefüttert. Aber ich glaube, Steffen und Olga sind sich einig. Die haben die Katzen überhaupt nicht gefüttert. В кавычках «прелестная погода». И в Германии есть такая поговорка, что если погода плохая к какому-то торжественному событию, то это значит, не покормили кошек или не докормили. Но так как Штефан и Ольга, несмотря на погоду, едины, я думаю, что с кошками у них тоже все хорошо. Mit Steffen und Jocke sind wir zum ersten Mal gemeinsam hierher gefahren. Und sind auf der, sie hieß früher mal Reichsstraße 1 gefahren. Das ist so ein kleines Thema von mir. Heute Europastraße 28 sind wir hier nach Berlin gekommen.
Как Штефан уже говорил, когда мы первый раз сюда приехали, и потом еще последующие разы приезжали сюда, сейчас для меня самая главная трасса Европы – это автобан номер 28 на Калининград. Wie gesagt, dieses Reise hat mich immer interessiert und sie verbindet 7 Länder in Europa. Europa ist Reise 28. Und meine Familie lebt, viele meiner Kinder oder 3 meiner Kinder leben an dieser Straße. И что хотелось бы сказать по поводу трассы номер 28. Она, конечно, связывает очень многие города Европы, в частности 7. Но 3 из моих детей как раз таки живут, грубо говоря, на этой трассе. По направлению этой трассы это уже знак. Meine Tochter in den Niederlanden. Ja? Одна дочь Сарина живет в Нидерландах. Mein Sohn in Berlin. Мой сын живет в Берлине. Und Steffen in Kaliningrad. Steffen Kaliningrad. Ich denke, unsere Familie ist vielleicht ein bisschen wie diese E28, Europastraße 28. Я думаю, наша семья, она такая же длинная и широкая, как трасса номер 28, извиняюсь. Das war ja. Was soll ich jetzt noch sagen? Wir sind jetzt, aber нам уже очень хорошо. Давайте поднимем бокалы за Ольгу и Штефана. Счастье. Nun gut, die beiden sind verheiratet. Und ich hoffe, dass die beiden irgendwann nicht nur zu zweit, sondern auch zu dritt, zu viert, zu fünft. Официально оба человека в браке, и папа очень надеется, что скоро они будут не только вдвоем, а втроем, вчетвером, пятером. Dass Steffen mit Olga und den Enkelkindern wieder ins heimische Nest kommt, zu seinen Eltern, zu seinen Bekannten, wo immer gut aufgenommen wird. Danke, Steffen. На здоровье. Папа также надеется и приглашает, будет всегда рад, когда Ольга и Штефан приедут к нему в родительский дом со своими детьми. На здоровье за Штефана и Ольгу. Ура!
still away. There's an angel contemplating my fate. Do they know the places where we go when we pray? Yes.
das ist richtig. Wenn ich selber gestalten kann, wie auch immer, dann kam ich irgendwann darauf, dass ich mich mit Kaliningrad beschäftige. Und war anfangs eher skeptisch. Und mein Papa war da eigentlich gleich Feuer und Flamme, hat mich angeschoben und unterstützt mich auch jetzt immer noch. Und dafür einfach danke, Papa.